немножко сегодня внести свои мысли по этому поводу. Я как э, по сфере своей деятельности имею непосредственное отношение к этому. Я можно сказать... Меня. Ну не 24 на 7, но 8 часов в день я всегда пристегнут Еще и помогаю людям, которые садятся. Сказать им, что нужно пристегнуться. Так вот, э, мои наблюдения. У меня как-то женщина садится наперед и как стас говорил у меня начинает кричать машина сначала она просто кричит а через минуту она кричит прям Очень. невыносимо быстрее кричит и я женщине говорю, нужно пристегнуться она берет ремень и так вот дёргай, да? на, ну не дергает на себя натягивает и сидит она пищит мы уже едем а она кричит а она едет такая руку еще повесила и едет я говорю оно так не работает ну его как бы надо да, да, да. пристегнуть. Она думала, что она покажет полицейским там или кому, что она... что она, да, она с ремнем едет. И вообще ремень безопасности нужно еще правильно пристегивать. Первое это ну, он должен быть снизу, он должен быть на бедрах, а не на животе, чтобы он к шее там не притрагивался, на ключицу. И он должен быть натянут. Я регулярно даже его подтягиваю. Еду, бывает, и подтягиваю ремень, потому что он должен натягивать путь. И не, не должен быть там пуховик какой-то, что-нибудь под подложено. Знаете, он должен быть четко фиксирован. И я хотел бы э, проиллюстрировать на этом примере, что вот со Словом Божьим. Э, в первую очередь, Слово Божье должно быть не как у этой женщины, знаете, она просто взяла его так натянула. Оно должно быть пристегнуто. Оно должно быть действенно, то есть оно должно работать, не просто Библия есть, знаете, у них так. у меня Библия лежит дома, а у меня шесть переводов лежит и даже э, этот сам подсрочник есть. То есть Слово Божье оно должно работать в нашей жизни. А второе, он должен быть, э, вот как я говорил, натянут, ничего мягенького подкладывать нельзя, не перекручен ремень, как Слово Божье, вот так немного выкрутить, как как тебе удобно, или подложить что-то мягенькое. Чтобы ну, оно не давило, чтобы как-то, знаете, Слово Божье, оно было так легко. Аллилуйя, аминь. А вот меняться где-то, исправляться, что-нибудь в себе изменить такое, когда надо, знаете, свое эго, свое там какие-то нехорошие качества усмирить и сделать как по Божьей, Не хочется. Хочется, чтобы по мягенькому ездить. И э, вот э, я как езжу часто, у меня бывает такое ощущение, что я не пристегнут. Ну, там я еду несколько часов, я бывает иногда даже проверяю, так я пристегнут или нет. То есть настолько я привыкаю к ремню, что я его даже как бы не ощущаю. Я бывает, вот так, на месте есть, все, я пристегнут. Так и, наверное, со Словом Божьим на практике, чем дальше, тем ну, оно естественно становится. Чем больше мы вникаем в Слово, чем больше мы его исполняем, тем оно легче как-то бы нам будет по жизни, потом это естественный процесс будет в нашем духе, в нашем теле, в нашей жизни. Аминь. Аминь? И у нас сейчас есть замечательная возможность проверить, присевнуты ли мы, натянуть, если где-то, поправить, под живот там подсунуть, чтобы этот ремень действительно работал и в случае безопасности сохранил нашу жизнь духовную. Аминь? Аминь. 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 Мы встанем, помолимся и благословим Бога нашего. Отец Небесный, мы благодарны тебе, Боже, за... В первую очередь за сына твоего и за слово, которое ты оставил нам на этой земле, которое нас научает, которое, Боже, оно вдохновляет нас, обличает и наставляет и делает нас совершенными. Помоги нашему сердцу принимать слово твое и чтобы оно было действенно в нашей жизни. Дай нам сил, мудрости и терпения для этого. Мы благословляем твое святое имя и прими наше поклонение к вам во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.